Привет, меня зовут Яна, и в моем приюте 1700 животных. А это я, довольная, тащу очередного, но очень классного кота. Он жил 2 года на улице, и у него редкий окрас дикой финской породы салмиак. Она еще не признана официально, но появилась с 2007 года. У таких кошек отсутствует часть гена, которая отвечает за выработку мелатонина, пигмента. Как эта порода оказалась в Волгограде, одному богу известно. Назвала его Фин. В переводе означает белый или светловолосый. Сейчас парень уже на передержке, и ему очень нужна помощь в оплате проживания и анализов. Приюту и всем нашим хвостикам очень нужна ваша помощь. Все ссылки и реквизиты в описании канала. Подпишись. Давай творить добро вместе.